палку его возьмем, он тебе скомандует. Все, Буду расспросить. ну и понял. Взять, оттянуть. Потому что со связи-то вряд ли, наверное. Надо померить, попробуйте. Потихоньку. Вы Пономарева знаете, Сергей? Можете ему позвонить? Возьмет ли? А? Трубку возьмет ли? Звоните, скажите, что я его... Скажите, Володя, колокола вешает. Нету телефона. Где у него дом? Туда. Последний. Последний дом куда? От сельсовета через дом. Снимай.